как ты божественно прекрасна, о дева, рай моих очей, как ты без пламенных речей красноречиво сладострастна. Для наслаждения любви ты создана очарованием, сама любовь своим дыханием зажгла огонь в твоей крови. Свежие розы благовонный, уста румяные твои, лилейный пух твоей груди трепещет негой благосклонной. И этой ножки белизна, и эта темная волна полоску бархатного тела, и этот стан зыбучий, смелый, соблазны взора и руки манят и мучат и терзают и безотрадно расстравляют смертельный яд моей тоски. Друзья мои, я своевольно хочу везде иметь друзей. Хоть друг, предатель и злодей, одно и то же, очень больно, но так и быть. Друзья мои, я часто вижу эту Перри, она моя. Замки и двери меня не разлучают с ней. И днем, и позднюю порою, в кругу заветном и один, любуюсь я, как властелин, ее волшебную красою. Могу лобзать ее всегда, в чело и в очи и в уста, и тайной грацией стыдливой ласкать рукою прихотливой. Счастливец, скажете вы мне, напрасно. Все мое блаженство, все милые девы совершенство, и вся она на полотне.